Так, вот, смотрите, лежит Том, отдыхает. И привезли кошечку вчера вечером на случку к Тому. Вот, видите, она уже катается. То есть это признак того, что она уже забеременела. То есть что-то схватилось у нее. Но завтра еще оставим, чтобы уже наверняка. Да, красавица? Рыська тебя зовут, да? Тоже Мейн-кун, черепашка. Вот, смотрите, какая. Да, ласковая кошечка. Не боится ничего. Вот какая хорошая. Погладить ее надо, да. Погладить ее надо. Вот такая кошечка красивая. А ты там что лежишь, мурлыкаешь? Что лежишь, мурлыкаешь? Вот, смотрите. Ты разговариваешь? Том? Томас? Что там? Че укаешь? Видите, ложится как. Вот когда вот так ложится, катается, это уже значит залетела. Да? Вот такая вот красоточка. Что ты укаешь? Мур-мур-мур-мур. Джесси косточку кушает. Ой, косточку кушает. Да, косточку кушает. Вот, изначально собака рычала, когда давали косточку, она рычала, огрызалась. В данный момент я ее научила, вот я руку протягиваю, она даже не рычит, не кусает меня. То есть это обязательно нужно, то есть если вы даже гуляете на улице с собакой, собака что-то схватила в пасть, как вы будете забирать? То есть если у вас собака научена, вот, спокойно взять и отобрать, все, никаких проблем нету, сидеть, молодец. Соответственно, когда будете гулять с собакой, у вас будет возможность вытащить из пасти или же просто вытащить то, что она съела. Поэтому это очень хороший такой факт. Но она даже, вот, Джесси на меня рычала. Я ее научила, чтобы она не рычала. Вчера, конечно, на Тома рычала, боялась, что он заберет косточку, но не забрал. Том такое не кушает. Так что вот так вот.
Витаминка. Витаминка. Молодец. Ты хочешь витаминку? Томас, ты хочешь витаминку? Витаминка. Куда пошел? Ой, красавчик, да красавчик. Сидеть. Молодец. Витаминка. Ой, молодец. Какой умничка. Да, сперва мы поиграемся с витаминкой. Ты какой лапой-то ее ловишь? Она к лапе прилипла. Она к лапе прилипла. Она к лапе прилипла. Опа, выскочила. Ну, циркач. Ой, да вообще, Том красавец. Где потерял? Вон она, рядом с тобой. Оп-оп. Оп-оп. Че опять выплюнул? Ешь давай. Том. Том. Витаминка. Будешь? Будешь витаминку? Ты будешь витаминку? Да ты какой хороший мальчик. Ой, мальчик хороший. Ты будешь витаминку? Не, пока еще ничего не упало. Ты будешь? Скажи, да или нет? Да? Ну хорошо, лови. Что это такое? Ну-ка ешь. Ешь витаминку. Где витаминка? Том. Ой, Томас, какой мальчик красивый. Покажи. Ой, молодец. Покажи, какой ты красивый. Покажи. Том, сидеть. Молодец. Умничка. Покажи, какой ты красивый мальчик. Заячку сделай. Да, заячка была быстрая. Ай, молодец. Покажи, какой ты красавчик. Том, покажи, какой ты. Ой, ой, такой красавчик. Да, молодец. Покажи, красавчик. Красавчик. Том, красавчик. Красавчик. Молодец. Том, красавчик. Том. Красавчик. Да, попозируй. Молодец. Умничка. Вот так. Вот молодец. Переворот. Отлично. Ой, мой красавец. Да? Так, сегодня я решила сделать картошку фри в духовке. Так, вот таким образом я порезала и положила их на расстояние. Я добавила сюда пахучее масло, укроп и соль. Я обычно ложу еще паприку, но так как у меня нет паприки, решила вот сделать вот так вот. Сейчас у меня картошки сегодня будет много. Я там вот еще сижу, там нарезаю. Вот. Пока у меня еще на плите жарится картошка. Ну, это чисто на ужин, а это так, покушать, побаловать, так сказать, себя. Ну вот такая вот у меня получилась картошечка. Очень вкусная, очень мягкая. И, кстати, ничем не хуже, как во фритюре делаешь. Тоже она, получается, это в духовке. Ну, по крайней мере, она не такая вредная, как в масле. Это даже будет полезнее. Так что делайте тоже такую картошечку. Да, сегодня у нас 23 февраля, вечер. Сумасшедший ветер. Джеська, ты где? Такая холодина, вообще просто жесть. Ветрище нереальный. Очень холодно, метель.
Ветер со всех сторон, штормовое предупреждение. Ой, меня аж само это сдувает. Думаю, блин, хоть бы меня не удуло-то. О, да, девочки вышли в туалет. О, у меня сейчас телефон улетит. Ой, мамочки, сдувает вообще. Так, вот, смотрите, какая холодина пришла к нам после, когда было +2 градуса. Вообще жесть. С одной стороны, такие рисунки классные, а с другой стороны, это вообще на улице очень холодно. Вообще у меня вот в предбаннике все замерзло. Это кошмар. Это просто ужас. Ну, лопата у меня, само собой, всегда здесь стоит.